Такие милые и пушистые. Он такой большой, но питается растениями. Мне это кажется даже немного забавным. Большие и неуклюжие. Я в них просто влюбилась. Дикие панды. Для меня в жизни нет ничего радостнее, чем растить панды. Их заботливо опекают люди. Мы ее спасли. Но однажды настанет время возвращаться домой. В тенистые заросли и горные регионы. Большие панды, рожденные быть дикими. С 11 марта ежедневно в 19:00 премьера на телеканале «Зоопарк».